И вновь добрый вечер. Программа «На справде» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур. И я с удовольствием представляю гостя нашей студии Кирилл Храбко, координатор направления предпринимательской инициативы в Харьковской области. Добрый вечер. Здравствуйте. В последнюю нашу встречу мы говорили о той деятельности, которую проводит политическая сила, которую вы представляете, в защите прав предпринимателей. В частности, речь шла о изменениях в злополучный вот этот вот налоговый кодекс. Мы с вами договаривались встретиться после того, как история получит свое продолжение. Она свое продолжение получила, но с вашего позволения, чтобы напомнить зрителям, о чем идет речь, мы в начале нашей программы посмотрим небольшой сюжет. Пожалуйста. Основные положения нового налогового кодекса вступили в силу с начала года, хотя протесты предпринимателей против его введения прокатились волной по всей Украине задолго до принятия документа. В Кабмине документ пообещали усовершенствовать, но в политической партии «Фронт-Змин» решили сработать на опережение. Лидер политсилы Арсений Яценюк выступил с инициативой «Измени налоговый кодекс». Любой желающий мог выслать свои предложения на сайт партии и поучаствовать в тематическом круглом столе. Мы максимум пытались привлечь людей, либо общественных деятелей, либо людей, которые являются налогоплательщиками, и которые они снизу, они должны сами какие-то все-таки идеи свои высказывать, замечания. В конце февраля за круглым столом в Харькове собрались предприниматели, юристы, аудиторы, экономисты. Каждый из них уже столкнулся с несовершенством новой налоговой Библии. Сошлись на одном: в кодексе немало противоречий. Очень важно так, чтобы сам закон был сформулирован таким образом, чтобы нельзя было давать 3 прочтения одной ситуации. И тогда, я думаю, у нас все будут и законы выполнять, и налоги платить. Бизнес бизнесу рознь, говорит глава областной организации партии «Фронт-Змин» Александр Давтян. Налоговое бремя для сельхозпроизводителей, например, в развитых странах стараются облегчить. В Украине фермеров уравниваются с спекулянтами. Реформы должны быть комплексные. Нельзя принять налоговые приняли, давайте сейчас у всех все заберем. А завтра примем еще что-то, давайте теперь все поделим. Мы это проходили уже. Не будет этого. Тогда, после нескольких часов обсуждения, присутствующие определились с альтернативными путями, как реформировать налоговое законодательство. Предложения участников встречи организаторы обобщили. Арсений Яценюк вместе с замечаниями из других регионов подаст их в виде законопроекта на рассмотрение Верховной Рады. Итак, вот, собственно, те предложения, которые были внесены в ходе круглых столов, которые прошли во всех областях Украины без исключения, они были сведены воедино, насколько я понимаю, да, и были они сведены воедино на мероприятии, которое называлось «Форум украинских предпринимателей», да? Форум украинских предпринимателей «Сохрани свое рабочее место», да, мы так назвали это условно, да. И мы провели до 100 круглых столов по всей территории Украины. И привлекли к этому около 3000 экспертов. То есть это люди, которые предприниматели, юристы, аудиторы, которые приходили, высказывали свое мнение относительно налогового кодекса, что их не устраивает в существующем, который работает с 1 января, и что бы они хотели бы внести, дать свои какие-то пропозиции. После этого завершающим этапом всех этих круглых столов уже был вот этот вот круглый стол, о котором вы сказали, на котором собрал форум, сказать. То есть он проходил в рамках круглого стола, потому что это пригласили большое количество экспертов со всей Украины. И там было принято решение. Первое. От Арсения Яценюка мы подготовили документ, который он подаст его в Верховную Раду, в котором четко было прописано, что нас не устраивает, что нужно сделать, что нужно изменить. Четко по пунктам, конкретно, как я говорил и на предыдущем эфире, что мы сторонники конкретики. Не просто не нравится или нравится. Мы должны делать четко для того, чтобы нас услышали и не могли сослаться ни на что. И кроме этого было принято решение сейчас сделать свой налоговый кодекс, свой проект налогового кодекса. Заново полностью. Который как раз и эксперты, которые присутствовали там, которые они примут участие в написании нового налогового кодекса, который дальше будет подан Арсением Яценюком в Верховном Совете, и мы надеемся, будет принят.
Кирилл, а что в принципе партию Фронт СМИН не устраивает в налоговом кодексе и насколько позиция партии и позиция предпринимателей, потому что у каждого ведь бизнес свой, наверное, и проблемы свои, насколько они сбегаются, да, насколько они сходны? В налоговом кодексе, вы понимаете, в чем проблема? Первое, у него нет каркаса, он абсолютно не систематизирован. Сейчас столкнулись с 1 января с тем, что ни налоговые инспекторы, ни бухгалтеры, ни тем более предприниматели, они не знают, как жить и работать по этому налоговому кодексу. Но с 1 января прошло уже вот 4-й месяц идет. Этого не хватает для того, чтобы Нет. понять, как? Один том, 900 страниц, это в разных изданиях, это налоговый кодекс, и 3 тома, таких точно, это комментарии, разъяснения и так далее к этому налоговому кодексу. И это еще не конец, еще будут уточнения, будут какие-то поправки. Писали явно не специалисты этот налоговый кодекс. Задача упростить налоговую нагрузку, упростить все-таки фискальный учет, всю эту политику, она, конечно же, не выполнена. Задача, просто все усложнили, все, больше ничего не сделали. Это то, что с 1 января, что мы имеем сейчас, после принятия налогового кодекса? 200 тысяч человек пополнили ряды безработных. Это вот уже по состоянию С на 1 апрель, января. да, с 1 апреля. Конечно. Те, кто не могут, не выдерживают работы по новому налоговому кодексу. Там есть одна норма, которая очень сильно бьет по частным предпринимателям. То, что юрлицы не могут вписывать себе в расход услуги от частных предпринимателей. Угу. По большому счету, сразу же эти частные предприниматели, их приходило большое количество. То есть, если, грубо говоря, фирма хочет воспользоваться услугами частного перевозчика, она этого сделать уже не может, да? Не, она может, но она потом не запишет это в расходы. Как следствие, ей нет смысла этого делать. Ей смысл есть работать исключительно с юридическими лицами. Это норма, которая она очень ударила больно. Те, кто занимается рекламным бизнесом, там типографией и так далее, они арендой в том числе, они говорят, мы не знаем, что сейчас делать, потому что полностью все остановилось, и с 1 апреля эта норма вступила в силу. Вы понимаете, это одна только из норм. Плюс ко всему, по большому счету, вы пришли, знаете, к какому выводу, что вместо того, чтобы тратить вот эти силы, которые они потратили на написание этого налогового кодекса, наверное, правильно было бы нанять 2 переводчиков просто с грузинского языка и просто перевести налоговый закон в Грузии. Для примера, я вам скажу, вот я специально сделал выборку, что в Грузии происходит. Первое. До 2005 года она была самой коррумпированной страной на постсоветском пространстве. То есть самой коррумпированной. В 2005 году, если вы помните, мы вскользь знаем, знаете, в новостях есть информация, какая-то проскакивает. Было расформировано полностью все МВД, вы знаете. Заново были приняты сотрудники качественно другого уровня, совершенно с другой психологией. Зарплаты в милиции были подняты в несколько раз. Был принят налоговый закон. По налоговому закону количество налогов в Грузии 6. Всего 6. Для примера, я специально даже выписал какие. Подоходный налог, это, вы знаете, налог с физлиц, 20%. У нас он составляет 15 и 17% в зависимости от дохода. Ну, казалось бы, у них 20, у нас 15-17. Но у нас есть 38% социальный взнос. В Грузии это отсутствует. 38%. Это сумасшедшие, почти половина. Это социальные взносы, которые платятся. В Грузии этого нет. Только 20%. Налог на прибыль 15%. У нас, для сравнения, был 25%, со второго квартала 23%. НДС 18%. У них четко фиксировано. У нас 20%. Также акцизный, таможенный, налог на имущество еще 1%. И сейчас, по данным МВФ, Грузия занимает 11 место в рейтинге по простоте уплаты налогов. Для сравнения, 11 мы занимаем 181 место из 183. То есть, совершенно все понятно.